Приветствую, уважаемый форум. В общем, стук двигателя P6 99 года, 2 литра, автомат, вот как-то вот такой вот. Я в машинках не разбираюсь, так что я думаю, вы что-нибудь мне подскажете, что может не так быть. Сейчас мы дадим разгон. Ну вот, думаю, все. Если еще какой-нибудь нужен будет видеоматериал, давайте еще разок разгончик дадим, на всякий случай. Все, всем спасибо.